Ходжи, приходят у вас клиенты, говорят, что им не надо подвешивать популяции. Что вы, Рома, прихожие? Я, а, я отправляю юзабилит в лаб, честно. Вот, вот такой простой вариант. Просто я отправляю Коля Горинку юзабилит в лаб. Поскольку у нас есть несколько юзабилистов в компании, то мы сначала смотрим на его сайт, и если там действительно есть над чем работать, мы э, рассказываем что На вашем сайте есть проблемы, давайте их выявлять. Если э, действительно проблема существует, то мы э, первое, что делаем, это делаем аудит сайта. у который... вас Нет. Ты как-то не с того начал, меня даже удивляет. А, вообще правильно бы, вот, бы было одно. Я зовую, выберу, вы поработаете, я отвечаю. Вообще ли Вообще тебе Вообще не смотреть на сайт клиента, а да, спросите, что вы хотите от сайта, от, от своего. А что вы хотите получить? Какие у вас задачи перед сайтом, что я? Какая ваша целевая аудитория? А в том смотреть на сайт вообще? Потому что не понимая целей и задач, которые ставят перед собой бизнесовый сайт, целей и задач, которые ставят перед собой компания, что сайт? Ну что делает, наверное? Он же есть, значит, то есть какие-то цели он выполняет, а просто те или не те. Поэтому смотреть на сайт, то сначала смотреть все-таки и понимание того, что клиент хочет получить. А потом смотрим, что мы можем починить. То есть там в автосервисе легко, там, если машину пригнали, то, наверное, не что-то поломано. И то, и то люди спрашивают, что ну, механик не идет сразу чинить, он спрашивает, что не то, что стучит, что где, где проблема. Ну, там, когда колесо отвалившееся, а понятно. Но обычно вообще спрашивают, что. Юра, ну это по дефолту, это по умолчанию делается. Перед тем, yeah, как могу... какие-то работы по сайту. Я могу добавить, что просто по опыту большинство клиентов не знаешь, чего она хочет. То есть они никогда не сформируют цель, они могут просто сказать нам: ну, мы хотим денег больше зарабатывать, да. А как? И сайт нам в этом нужен, не нужен, как он нам в этом может помочь. Это уже как раз задача студии — прийти, посмотреть на сайт, если сайт хороший-то, то да. Если плохой, то прийти и тогда действительно учить клиента. Ну, вот как бы типичная ситуация понимание клиента, что ему надо, а сайбы, ну, не сайт. Не, то есть это по умолчанию, Юра, это по умолчанию. Ваше мнение по такому вот, есть такие корзины, mm -hmm. где вы начали добавлять корзины, но тут же предлагается еще пару похожих товаров и товары, которые покупаются с этим товаром. Может, по вашему мнению, это обещает пользователя или повышает уровень Похожие товары не стоит выводить в корзину, потому что похожий товар в итоге может быть дешевле, чем тот товар, который пользователь уже добавил в корзину. А второй вариант, то, что вы назвали, это достаточно неплохое решение для увеличения среднего чека в интернет-магазине. Но в то же время нужно делать это достаточно аккуратно, чтобы пользователь не отвлекся и не ушел. Поэтому похожие товары нужно показывать в карточке товара а в корзине уже сопутствующие товары. Даже если это ноутбук, то это к нему сумку. Но никак не ноутбук, который на 300-500 гривен дешевле. Я знаю точно, что на Западе там эту тему активно исследуют, и она очень хорошо работает. То есть там с такими впечатляющими цифрами я читал. У нас такого точно, таких впечатляющих -то цифр я не слышал, не думаю, что есть. У нас немножко другая там культура покупки. А Сопровождаются сопутствующие товары, если власть корзину это классно, но это, во-первых, э, будет хорошо работать на да, хорошо обеспеченных а аудитория, но а аудитории, которая привыкла покупать в онлайне и это любит, и да, да, для таких продвинутых пользователей, которые не первое в жизни покупают. В наших реалиях это все ну, там, занижает важность этого момента. Хотя, там, я думаю, что со временем это там, ведет до каких-то западных масштабов, где вот этим очень балуются и на этом зарабатывают очень серьезные деньги. Быстрая покупка. То есть эта кнопочка есть в корзину, а есть быстрая покупка. При нажатии на быстрая покупка потом появляется формочка, где вводится просто фамилия имя, контактный телефон и имя. Насколько это вообще удобно, насколько это увеличивает продажи. Ну, э, Цифр об увеличении продажи, к сожалению, у меня нету, но э, можно обойтись даже без фамилии, без этого. На самом деле штука интересная. Пару раз пробовал и сам работает. Я, у меня тоже нет цифры, и, честно говоря, это не совсем моя специфика. Я сам буду нажимать быстрый заказ, потому что большинство моих людей неинтересно вообще. Можно сказать, про имя фамилию, я вспомнил, э, у меня есть замечательная история про юзабилити частично. Я покупал книжку, книжка что называлось, только вот не у книги без а вот без и как-то так. Покупал, как сейчас помню, вот, маркетер менеджер я был готов купить еще один, чтобы увидеть, вот так, хороший. А, и, значит, форма заказа такая была очень масштабная, где было имя, фамилия и отчество спрашивается. Все поля были обязательными. Но имя, фамилию я еще запомнил, запомнил, но вот в графе отчество я чисто написал. А, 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 зачем вам мое отчество? Ну, я написал немножко не так, я чуть более нецензурно написал, но я повторять не буду. Вот. В результате с тех пор, каждый раз, когда я захожу на этот сайт, меня сверху приветствует надпись. Здравствуйте, Юрий Владимирович, это вот Так, собственно, и написано. Когда пришел курьер с распечаткой, на которой было написано Юрий лю Высарин, это моего отчества. Сказал, вы не пишите больше матюки, пожалуйста, Я больше у вас не буду. Вот такая история. Вот есть ли разница в для сайта в разной аудитории. Например, домохозяйки может по одному себе, а геймеры по другому. То есть, когда продает сайт хорошо, он организован должен быть по одному, когда ходит на по другому. То есть какая-то Конечно, есть разница для целевой аудитории, но на сегодняшний день у нас не сильно развитый интернет-магазин для домохозяек, пожалуй, за исключением бэби-шопов. А больше у нас специализируется на технике, электронике. Но на Западе очень четко прослеживается направленность интернет-магазина на разные аудитории. Я тут опять поработаю за Буренко, это вообще она должна была рассказывать по идее на любимая тема, она, это, это, это тем, она долго должна рассказывать. Они тоже, когда начинают тестирование они определяют до начала работы так называемых персонажей. Пишут причем они определяют не просто целевую аудиторию, они определяют конкретного персонажа. что у них будет там девочка там, 25 лет, там такая-то, такая-то, такая-то. И, и, соответственно, тестируют сайт, там, когда они там, пытаются повести себя на сайте, так как вот вел бы этот персонаж. И они это специально описывают. Это, ну, на эту тему там книжка, вы видите, тоже много написано. Просто все не видят, что они специалисты забили. Persona, э, отрисовка персонажей действительно существует, это достаточно распространенный метод, э, но с другой стороны, у этого есть и определенный минус. Э, как может человек, э, там, скажем, 25-30 лет представить себе, как поведет, э, как поведет себя э, человек там, 50 лет с доходом в 20 тысяч долларов в месяц на этом сайте? То есть, э, у этого метода есть как свои плюсы, так и свои минусы. Но, безусловно, разделение по целевой аудитории для интернет-магазинов, по крайней мере, на Западе, весьма существенно. Ну, действительно, мерить надо, а во-вторых, для каждой аудитории своя рекламу ходит. Кто-то кто э, больше любит э, органическую выдачу своей системе, кто-то больше любит контекстную рекламу. Какой или, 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 или... Ну вот единственное, что ну, я лично не люблю баннерку. Потому что стоимость там, прихода по баннеру иногда зашкаливает. Но это мое субъективное личное мнение. Баннерку любить не надо, важно, что она тебя идет. Вот. банях в большинстве случаев просто не надо мерить стоимостью перехода. Один известный интернет-магазин, украинский, мы делали контекст, это большой очень украинский интернет-магазин, мы им делали контекст, они включили банях, очень массированные, Вот. Посчитали стоимость коммерции из банях и выключили через некоторое время. Наш менеджер позвонил, он сказал так, ребята, я не знаю, что вы там делали, но верните назад. Я, когда у нас вот оно у вас было, у меня сетях... Контексты, в контексте, почти два раза весь, подскочил. Сейчас опять упал. Так вот, верните, где было. Положите на стол. Все не так. Поэтому баннерку тоже надо правильно оценивать. Это, опять же, есть тот же мультитач. Мы его не можем посчитать без баннерки пока что. Мы, где скорость можно было и это считать. Но это работает. По факту. То есть, если вы видели баннер этого магазина, потом в контексте вы из 10-15 объявлений на странице выбираете почему-то именно тот, чей баннер вы недавно видели. И это вот там на моей практике несколько раз там, на, на, цифрах так ярко было видно, настолько, а, там, что включалась компания, выключалась, и прямо огромный список все скачки были. Такое было часто. Вот. Можете назвать своих три самых любимых интернет-магазинов в Украине? Я их все не люблю. Нет, вру. Я люблю книгу Безуа. Причем объясню почему. Не за дизайн, не за поиск. Не будем обсуждать. Я люблю этот интернет-магазин за точность реакций, скорость доставки и адекватность того, что они делают. Если я назову розетку, все посчитают это рекламой Трумбурума. Если я назову другие интернет-магазины, почитают это рекламой других компаний. Из российских мне, пожалуй, больше всего нравится Озон. Насчет юзабилити, вот у вот я как бы у некоторых заказчиков каталоги по 3-4 уровня, ну, категории в каталоге, да? То есть как это влияет на покупательность, на а, и что, может, я делать? начну только а Есть несколько подходов к тому, как а, организовать поиск по каталогу а, удобно. Десять вот. а, лет назад, когда не было Якса, и все было там, не, ну, там нельзя было так аккуратно и красиво работать с фильтрами и со всем остальным, было сложно. Откройте а, там, ту же розетку или сокол, или да лучше, даже чтобы не рекламировать, а давайте там Яндекс.Маркет безотносительно чьим то конкретным заслугам, да, к Яндекс-команде. Да. А, Яндекс-маркет, зайдите в раздел, ну, буки, предположим, там, а, если это оформить в виде каталога, вот поиск по всем там 50 параметрам, которые там реально есть, то вы, вы, вы с ней не сказать, сколько уровней должности там получится. Огромное количество. Но они смогли это сделать аккуратно, а оно нормально работает, и ну, это, это подходящий там, вариант. Делать просто, там, если обязательно, если обязательно хочет заказчик, чтобы был каталог с иерархической системой, ну тогда, наверное, при четырех уровнях сложности это будет тяжеловато. Но я привел хороший пример, где намного более сложную структуру смогли сделать очень неправильный на мой взгляд. С другой стороны, насколько много покупателей приходят на интернет-магазин через главную страницу? А что же делают тогда лендинг-пейджи, которые заводят на конкретные товарные группы или на конкретные модели? Если пользователь заходит по запросу «Купить ноутбук Asus N50 в Киеве», то он попадет не на главную страничку интернет-магазина, он попадет, скорее всего, уже на карточку товара. Ну, если грамотно сделан интернет-магазин, и он адекватно продвигает. Поэтому э, ур, количество уровней вложенности э, и э, удобства добирания до э, конкретного товара с главной странички далеко не всегда играет важную роль. Вот, э, в той же розетке там, для того, чтобы добраться до конкретной модели ноутбука, несмотря на то, что там э, огромная вложенность, у меня уходит три ну, клика. Это вполне нормально, это вполне оптимально. Можно еще дополнить немного? Я бы хотел сказать, что Главное, чтобы у вас каталог соответствовал ментальной модели пользователя, то есть как он воспринимает этот каталог и вложенность. Для этого, чтобы правильно проектировать каталог, есть карточная сортировка, где пользователь раскладывает. Это, я думаю, тут должно быть, это тут должно быть. Как представитель юзабилити лаба. Я да, не юзабилити лаба. Я представитель юзабилити лаба, поэтому могу дополнить. Что я рассказывал? Может, проедается на вас это закрытый слово? Які ще є запитання? Що ще хочете знати про покращує візитні дизайнер? Тут сьогодні розказували про експерименти і використовувати Google Web Optimizer. От, але щоб робити знову підвисновки, потрібно, щоб дуже хороше відвідування на сайті. Вот, я там рекомендую предметов, из-за можно делать эффективные выставки или такие эти слайды. Ну, вот вообще-то есть такая теория выборочных исследований, которая дает четкую, там, формулу, по которой можно определить, сколько надо для принятия там, адекватного решения. Вот сейчас, про, теперь, это теоретический подход или практический? На самом деле, практический подход — это Uh, все очень зависит от разницы в конверсии, которую вы получите, при прирост. Например, если у вас очень плохой вариант и очень хороший вариант, то и прирост конверсии будет в три раза. Вам хватит, я не знаю, 10 конверсий, чтобы понять, что этот вариант работает лучше. Если у вас разницы практически нет, у вас будут тысячи конверсий, вы все равно не поймете, какой вариант работает лучше. Есть Google Website Optimizer калькулятор, который вы забиваете примерно параметры и получаете длительность теста, которая вам

там, интернет-магазина, про который мы поговорили, да, вот. Тот же Озон и так далее. Посмотрите, как у них. Наверное, это неплохой вариант. Я не скажу, что это лучше, но, наверное, вот так как у них сделано, это неплохой вариант. Есть определенные правила, допустим, логотип э, желательно размещать э, слева вверху, э, корзину справа вверху, э, строку поиска посередине, чтобы поиск желательно был адаптивный. Э, внизу нужно размещать э, э, практически карту сайта для того, чтобы э, можно было легко добраться на внутренние странички, э, э, а посредине каталог э, товара или категорий. Сейчас, секунду еще. Это на самом деле опять-таки все зависит от привычек пользователей. То есть пользователи привыкли, что 95% сайтов логотип слева вверху. И они ожидают там увидеть логотип. Поэтому его там не нужно размещать. То есть best practices тут особо Ну, есть и, конечно, сформированы, как бы, и они в первой книге описаны очень хорошо. Здравствуйте, Такого плана. на докладе сегодня прозвучал э, такой тезис, что лого компании должно стоять в верхнем правом углу. А сейчас мы слышим, в принципе, как бы, э, то, что лого должно стоять в верхнем левом углу. В принципе... Ну да, да конечно, в форме. Ну так вот, я, конечно, э, по своему опыту понимаю, что лого э, всегда стоит в верхнем левом углу. Ooh. То есть, э, это правильное утверждение, да, насчет верхнего левого? Ну, на как, если прозвучало, было записано, там, кто захочет, посмотрит на видеозаписи. А, то есть мы должны понимать, с какой стороны стоит э, Логотип по обычной логике вещей должен размещаться примерно там, между краем поля и буквой R. Вот примерно вот там вот в том белом подачке должен размещаться Я понимаю, что тогда... для Если вы Почему у вас справа на А ведь это не интернет-магазин. — На самом деле из презентации, честно говоря, я не... презентации, честно говоря, я не занимался. Что за вопрос? <свят> ну что, если больше нет вопросов, я думаю, мы, мы сходим, а, то... <свят> что трохи начали на Если больше нет вопросов, то... вы что-то сказать. Спасибо, что вы Проверяйте и тестируйте.